Руслан и Людмила. Поэма. Александр Сергеевич Пушкин. Посвящение. Для вас, души моей царицы, красавицы, для вас одних, времен минувших небылицей, в часы досугов золотых, под шепот старины болтливой, рукою верной я писал. Примите ж вы, мой друг игривый, ничьих не требуя похвал, счастлив уж я надеждой сладкой, что дева с трепетом любви посмотрит, может быть, украдкой на песни грешные мои. Песнь первая. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит, там чудеса. Там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередовой извод выходит ясных. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, придет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту поведать теперь я, поведаю теперь я свету. Дела давно минувших дней, предание старины глубокой, в толпе могучих сыновей с друзьями в гряднице высокой Владимир солнце пировал. Меньшую дочь он выдавал за князя храброго Руслана и мед из тяжкого стакана за их здоровье выпивал. Не скоро ели предки наши, не скоро двигались кругом ковши, серебряные чаши с кипящим пивом и вином. Они веселье в сердце лили, шипела пена по краям, их важно чашники носили и низко кланялись гостям. Слились речи в шум невнятный, жужжит гостей веселый круг, но вдруг раздался глас приятный и звонких гуслей беглый звук. Все смолкли, слушают баяна, и славит сладостный певец Людмилу прелесть и Руслана, и лелем свитый им венец. Но страстью пылкой утомленной не ест, не пьет Руслан влюбленный, на друга милого глядит, вздыхает, сердится, горит. И, щипля ус от нетерпения, считает каждое мгновение. В нынье с пасмурным челом за шумным свадебным столом сидят три витязи молодые, безмолвны, за ковшом пустым, забыли кубки круговые, и брашно неприятно им. Не слышат вещего баяна, потупали смещенный взгляд, то три соперника Руслана в душе несчастные таят любви и ненависти яд. Один — Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. Другой — Фарлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный, но воин скромный средь мечей. Последний, полный страстной думы, молодой хазарский хан Ратмир. Все трое бледны и угрюмы, и пир веселый им не в пир. Вот кончен он, встают рядами, смешались шумными толпами, и все глядят на молодых. Невеста очи опустила, как будто сердцем приуныла. И светил радостный жених, но тень объемлет всю природу, уж близко к полночи глухой. Бояре, задремав от меду, с поклоном убрались домой. Жених в восторге, в упоении, ласкает он в воображении стыдливой девы красоту.
Но с тайным грустным умилением великий князь благословением дарует юную чету. И вот невесту молодую ведут на брачную постель. Огни погасли, и ночную лампаду зажигает лель. Свершились милые надежды, любви готовятся дары. Падут ревнивые одежды на цареградские ковры. Вы слышите влюбленный шепот и поцелуев сладкий звук и превращающийся ропот последней робости? Супруг в восторге чувствует заранее, и вот они настали. Вдруг гром грянул, свет блеснул в тумане, лампада гаснет, дым бежит. Кругом все смеркалось, все дрожит, и замерла душа в Руслане. Все смокло. В грозной тишине раздался дважды голос странный, и кто-то в дымной глубине взвился чернее мглы туманной, и снова терем пуст и тих. Встает испуганный жених, с лица катится пот остылый, трепеща хладной рукой, он вопрошает мрак немой. О горе! Нет подруги милой! Хватает воздухом пустой, Людмилы нет во тьме густой, похищена безвестной силой. Ах, если мученик любви страдает страстью безнадежно, хоть грустно жизнь, друзья мои, однако жить еще возможно. Но после долгих лет обнять влюбленную подругу, желаний, слез, тоски предмет, и вдруг минутную супругу навек утратить. О, друзья, конечно, лучше б умер я. Однако жив Руслан несчастный. Но что сказал великий князь, сраженный вдруг молвой ужасной, на зятя гневом распалясь, его и двор он созывает. «Где? Где Людмила?» — вопрошает с ужасным пламенным челом. Руслан не слышит. «Дети, други, я помню прежние заслуги. О, жальтесь вы над стариком! Скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей? Чей подвиг будет не напрасен? Тому терзайся, плачь, злодей! Не мог сберечь жены своей, тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Кто ж вызовется, дети, други?» «Я!» — молвил горестный жених. «Я! Я!» — воскликнул Срагдайм Варлав и радостный Ратмир. «Сейчас коней своих седлаем, мы рады весь изъездить мир. Отец наш, не продлим разлуки, не бойся, едем за княжной. С благодарностью немой в слезах к ним простирает руки старик, измученный тоской». Все четверо выходят вместе. Руслан унынием как убит. Мысль о потерянной невесте его терзает и мертвит. Садятся на коней ретивых, вдоль берегов Днепра счастливых, летят в клубящейся пыли, уже скрываются вдали. Уж всадников не видно боли, но долго все еще глядит великий князь в пустое поле, и думой им вслед летит.